Всем привет! Вы на канале Ирины Ф. И в этом видео очень приятные для меня покупки. Это наборы для вышивания крестиком. Я покажу, что я купила, а потом мы с вами наборы распакуем и посмотрим их комплектацию. Итак, первый набор, такая краткая, предыстория, почему я решила приобрести снегирька от Алисы, потому что сейчас я вышиваю синичку. Вот так выглядит вышивка. В принципе, приближается, наверное, уже к завершению. Вот таким образом будет выглядеть вышитая работа. Работаете маленький, синичка 15 на 14, а снегирек, которого я приобрела, 14 на 14. Я, в общем-то, не являюсь любительницей парных вышивок, но тут просто не удержалась. Настолько это милая получается, симпатичная, очаровательная синичка. И мне очень захотелось вышить также и снегиря. В наборе, это наборы фирмы Алиса. Идет здесь цветосимвольная схема. Потом откроем набор, я вам покажу. Ну, я думаю, многие вышивальщицы знают эту схему. Мне она нравится, она для меня удобная. Канва Аида Гамма 14 каунта и в том и в другом наборе. Мулине Гамма, и также в наборе идет иголочка. Вот такой симпатичный у меня будет еще и снегирек. Сейчас покажу вам второй набор, который я купила, а потом мы с вами распакуем и подробно уже все посмотрим. Следующий набор это от Риолис, номер 0037. Называется набор «Стук колес». Чем меня он привлек, я давно хотела попробовать вышивку на принтованной канве. Это не канва с нанесенным рисунком, то есть это все равно будет счетный крест, но это именно интересная, красивая принтованная канва. У Риолиса есть несколько подобных вышивок. Почему-то вот паровоз мне понравился больше всего. Что у нас входит в набор? Цветная схема, канва для вышивания. Здесь, между прочим, Цвайгард Аида 14 каунта. Нитки Мулине Анкор, 13 цветов. Ну и в наборе идет иголка. Размер готовой работы 30 на 40 сантиметров. Мне нравится компания Риолис, но ранее я вышивала только наборы шерстью, а Мулине Анкор именно от Риолис я пока не вышивала, но надеюсь, мне все понравится. Сейчас я все немного на столе подвину, распакую наборы, и мы с вами все подробно посмотрим. Давайте начнем обзор с набора «Снегирек» от Алисы, номер набора 1-15. Я уже сказала, это будет совсем небольшая вышивка 14 на 14 сантиметров. Что у нас идет в комплектации? Идет достаточно неплохая плотная канва 14 каунта. Иголочка у нас идет в комплекте. Как всегда, Алиса вкладывает инструкцию. Ну пусть будет. Схема. Схема у Алисы цветосимвольная, глянцевая, но меня она не смущает. Мне схема Алисы нравится. Я всегда пользуюсь бумажной схемой, и пользоваться мне такой схемой очень удобно. И посмотрите, какие яркие, красивые цвета мулине. Очень приятно будет такими красивыми, яркими нитками вышивать. Я думаю, что снегирек доставит мне не меньше радости, удовольствия, чем синичка. А теперь давайте посмотрим, что входит в комплектацию набора от Риолис. Как я уже сказала, набор называется «Стук колес», номер 0037 РТ. У нас идет цветосимвольная схема. Давайте вам кусочек покажу. Может быть, кому-то интересно посмотреть, как выглядит схема. Я Риолис, кстати, давно не вышивала. Вышивала, когда у этой компании была еще глянцевая схема, такая прям скользкая, на ней очень неудобно было вычеркивать крестики. Я думаю, что вот этой схемой будет пользоваться гораздо удобнее. Схема, кстати, очень крупная. В общем-то, мне кажется, многим такая схема понравится и подойдет.
Так, теперь давайте посмотрим принтованную канву. Я сама буду смотреть на такую канву первый раз в жизни. Вот смотрите, как это интересно выглядит, да? И вот если вам видно, давайте покажу. Вот здесь крестик у нас красным отмечен. Я думаю, что это у нас будет начало работы, начало вышивки. Чаще всего нам производители рекомендуют начинать с середины, но вот на принтованной канве, видите, нам производитель отметил крестик, где мы должны вышивку начать. Нравится мне канва, ну, во-первых, да, что нравится. Конечно, этот Свайгард. Приятно на такой канве вышивать, и я думаю, что, надеюсь, что мне понравится вышивка на принтованной канве. Ну, по крайней мере, это будет первый опыт, это всегда интересно. Кстати, хотя сама вышивка вроде бы не маленькая, 30 на 40 сантиметров, цветов, как вы видите, здесь совсем немного, всего лишь 13 цветов. Вот такой у нас органайзер идет в комплекте, нитки на органайзер не разобраны, не развешаны, вот они у нас как бы обычным образом, да, представлены вот в пасмах. То есть разобрать надо будет нитки самостоятельно, навесить на планшетку. Не знаю, воспользуюсь ли я этой планшеткой или возьму какую-то свою из запасов. Нитки, кстати, тоже обратите внимание, какие яркие, красивые нитки. Вот такие два таких набора у меня появилось. Сначала я, конечно же, закончу свою синичку. Я никогда не вышиваю по 2, по 3 вышивки одновременно. Мне это не нравится. Я заканчиваю одну и после этого приступаю к другой. Потом я возьму снегирька после синички, возьму снегирька, а потом уже приступлю к набору стук колес. Ну вот такие покупки были у меня для моего рукодельного хобби. Такие покупки меня всегда очень радуют. Интересно будет почитать в комментариях, какое у вас хобби, ну или какие у вас хобби, может быть, у вас их несколько, и как вы относитесь к каким-то рукодельным видам творчества. Может быть, вы тоже или вышиваете, или вяжете, а может быть, не знаю, декупажем занимаетесь. Интересно будет почитать ваши комментарии. Спасибо, что посмотрели мое видео. Всем отличного настроения, всем пока!